Доброго времени суток! Приветствуем вас на нашем канале и нашем сайте. С помощью данного видеоролика я бы хотел добавить вам дополнительного представления о предлагаемом с помощью нашего агентства доме, подробное описание, техническую, коммуникационную наполненность, а также актуальность самого предложения. Вы можете посмотреть по ссылке в правом верхнем углу вашего экрана. Повторять все то, что там написано, я не буду. Я вам предлагаю совершить небольшую видеоэкскурсию по этому дому и участку, чтобы с помощью объектива видеокамеры рассмотреть все то, что не попало в объективы фотоаппаратов. Ну, домом, конечно, это назвать тяжело, скорее даже усадьба. Сейчас я вам продемонстрировал частично входную группу. Вот сейчас еще раз покажу. При въезде на участок имеется навес для автомобиля, въездные откатные ворота, и вы заезжаете вот на эту площадку. Далее можно перекатиться в гараж. Гараж снимать не буду. Там сейчас лежит много вещей, которые будут вывозиться. Смотрите его на фото. Далее имеется вход в сам гараж, вернее выход из гаража, это ближняя к нам дверь. И дальняя дверь — это комната для рабочего. Ну, за такой усадьбой нужно следить, поэтому рабочий здесь не обязателен, но желателен. Далее мы с вами будем двигаться сейчас в сторону дома, параллельно осматривать участок. Здесь вот по левой стороне большое количество фруктовых деревьев. Это яблони, слива есть. Ну и взрослые вот такие вот туи. Вечером участок подсвечивается. Расскажу вкратце о месторасположении. Участок у нас находится в деревне Троица. Это по Калужскому шоссе. В начало Калужской области. Недалеко от границ Новой Москвы. Но не в Новой Москве. Сразу обращаю на это внимание. Дом с левой стороны сейчас обойдем. Посмотрим все. Задняя часть участка у нас граничит с лесным массивом и имеет выход к реке. Нара река. Тоже покажу сейчас вам все, что знаю, все, что увидим, и будет интересно посмотреть с помощью видео. Давайте вот прям по этой дорожке пройдем, попутешествовать по такому участку. Приятно. Пение птичек, я думаю, всем слышно. Ну и вот дом с той стороны, скорее всего, которую я выставлю в интернете. Вот эта вот сторона уже участка имеет границу с лесом и выход к реке. Это детский батут, если кто не знает, что это. Так, ну и вот еще раз будем поворачиваться, покружимся, посмотрим все. Выход из кухонной зоны вот на эту угловую террасу. Выйдем с вами потом из кухни сюда. Здесь вот установлен вот такой вот мощный мангал. Далее вот вторые ворота въездные к дому, если нужно что-то подвести и поднести ближе к дому, то можно воспользоваться ими. Далее вот через эту калиточку мы выходим, и буквально метров 50 внизу у нас будет речка. Но я вам с балкона покажу. Сейчас солнце светит прямо с этой стороны и не особо удобно. Чуть-чуть продемонстрирую ландшафт участка. И будем двигаться тогда с вами уже в дом. Это выход из кухонно-столовой зоны, как я уже сказал, на эту террасу к мангалу и спуск вниз. Обошли мы с вами практически уже по кругу весь дом. Смотрим с вами, вернулись в сторону гаража. И пока мы здесь, еще раз осмотрим
фасадную часть участка. Здесь имеется беседка в таких вот зарослях винограда дикого. Ну, в общем, по участку мы с вами прогулялись. Посмотрите, сколько времени это заняло. Но я думаю, это стоило того. Видеоролик я снимаю, кстати, не для популяризации проекта этого дома. Кто не знает, постоянные зрители знают нашего канала. Видеоролик я снимаю для помощи в осмотре дома нашему предполагаемому покупателю. Для экономии нашего общего с ним времени. Входим с вами в прихожую зону. Здесь имеется с правой стороны домофон. За витражным стеклом у нас спуск в цокольный этаж. С левой стороны, сейчас я продемонстрирую, гардеробная. Дом когда-то был жилым. Сейчас хозяева из него съехали, и он поступил в продажу в наше агентство. Здесь у нас гардеробная. Планировку дома, я думаю, мы приложим на нашем сайте. Она будет в разделе «Фотографии». Так, теперь будем крутиться и смотреть первый этаж. Как я уже сказал, за витражным стеклом у нас спуск вниз. Туда мы пройдем после того, как посмотрим первый этаж. Далее, смотрите, у нас два помещения рядом с лестницей. Вход. Здесь у нас санузел. Вот вход в дом. Гардеробная, чтобы вы сориентировались. Теперь смотрите, открываю дверь. И вот санузел относительно входа выглядит вот так. Теперь давайте его посмотрим. Я вас категорически приветствую. В санузле установлен унитаз интересной такой формы. Далее есть биде и есть душевая кабина с функцией ванной с высоким уровнем пола. Несколько видов душа: тропический, обычный и гидромассаж спины. Далее поворачиваюсь к входу в санузел. Здесь имеется умывальник. Как мне одни наши клиенты написали на нашем канале, что в санузле умывальник, а не раковина. Я все время назвал раковина. Так, далее. Вот мы с вами стоим левым плечом к входной группе и гардеробной. Двигаемся в эту часть. Это гостиная с камином. Так, чтобы вы сориентировались, этот камин тыльной стороной обращен правильно к мангалу, который у нас на угловой террасе. Кто догадался? Так, по левой стороне, рядом с лестницей. Ну, давайте, раз мы уже сюда повернули объектив камеры, сразу все и посмотрим. Здесь у нас спальня. Оставили кровать. Предыдущие хозяева нам. Здесь 3 окна и вот такой вот выступ, где стоит шкаф. Кое-где остались у нас даже гардины. Ну и телевидение выведено. Кабель, мы видим, сейчас валяется в углу. Кроватная зона спальни. И вот 3-е окно справа от входа. Далее давайте посмотрим следующую спальню. Вот она перед нами. Обращаю внимание, окна здесь деревянные стеклопакеты. Сейчас уже редко такие увидишь. В основном все в пластике делают. Деревянные стеклопакеты ставили несколько лет назад. Было модно и дорого. Лестница на 2-й этаж. Поднимемся сюда чуть позже.
И теперь, значит, у нас с вами прихожая зона, откуда мы вошли. Это дверь в санузел, чтобы вы сориентировались. Прихожая чуть правее за стеклом. Поворачиваемся с вами спиной к спальне номер 1 на первом этаже. И видим опять этот холл с камином и 5 большими окнами. Что еще здесь примечательного? Здесь у нас второй свет. Кто не знает, что такое второй свет, это вот такое пространство до потолка второго этажа. То есть над нами сейчас с вами балкон, который я сейчас продемонстрирую. Здесь вот задумывалась хозяевами и была использована территория как телевизионная зона. Вот так вот угол сделан полукругом. И параллельно в кадре у нас появляется кухонно-столовая зона. Еще раз. Мангал поближе. Точнее, не мангал, а камин. Неправильно сказал. Да, обещал показать второй свет. Давайте сразу покажу. Значит, вот она кухня. И вот смотрите, что такое второй свет. Вот балкон. Скоро мы там с вами окажемся на втором этаже. И посмотрим потом оттуда вниз. Прихожая, лестница на второй этаж. Поворачиваемся налево. Кухонная зона. На кухне оставлено целиком оставлен весь кухонный гарнитур и вся встроенная техника, а именно духовой шкаф и посудомоечная машина. Духовой шкаф у нас видно, демонстрировать его не буду. Посудомойка здесь. Здесь еще имеется одна прикольная штука. Кто помнит американские фильмы, вот видите раковина с правой стороны, а с левой стороны, знаете, что это? Это измельчитель. Вот он. Там же система фильтрации небольшая стоит. Ну, в общем, вот такая вот прикольная штука. Кухня у нас с подсветкой. И здесь пятикомфорочная газовая плита. Далее, вот интересная дверь с правой стороны. На кухне всегда очень много баночек, коробочек, пакетиков, которые бывает некуда складывать. Это просто запас продуктов можно хранить в этом помещении. Чувствуете, как изменился звук, да? Вот он по площади пола. Вот так вот. Сейчас буду поднимать камеру вверх, чтобы вы сориентировались. Она, конечно, потеряет резкость. Но теперь снова навелась. Ну, давайте попробую еще. Сейчас точку словлю. Быстро провести камеру так, чтобы вы сориентировались по этому отрезку, о ее глубине. И вот перед нами теперь уже столовая зона. Здесь можно поставить стол и любоваться пейзажем на участок. Вернее, видом на участок. Я немножечко заговариваюсь, я уже сегодня снимаю 4-й ролик. Так, выход на участок. Так, чтобы вы сориентировались относительно гостиной. Запасной въезд, помните, я его показывал, калитка. И теперь сейчас покажу вам мангал. Не буду вмешиваться в пение птиц. Ну, вот такая вот угловая терраса. А теперь давайте пройдем на цокольный этаж. Там много всего интересного. Сейчас я все покажу. Кухня. Параллельно буду напоминать. Кладовая на кухне.
Прихожая зона, лестница на второй этаж. Спускаемся вниз. Внизу у нас имеется бассейн. У бассейна даже есть противоток. Можно организовать, то есть это мощная струя воды, опять же, кто не знает. Вы ее включаете и начинаете плыть против течения на одном месте. Вот поворачиваюсь направо. Бассейн. И если я спиной стою к лестнице, повернуться налево. А здесь еще несколько подсобных помещений, включая котельную. Ну давайте с них и начнем, раз мы сюда повернулись. Вот такая вот комната. Большая-большая кладовая. Здесь имеется даже раковина. Два окошка на участок. Ну, надеюсь, с этой комнатой достаточно. Теперь покажу так называемое сердце дома. Котельная зона. Котельная у нас здесь, как я называю, знатная. Здесь установлены котел и бойлер Будерос. Это насосные группы. По всему первому этажу, я забыл вам сказать, у нас смонтирована система теплых водяных полов, так же, как и здесь внизу. О котельной долго не буду, потому что здесь можно провести минут 40 и рассказывать обо всем, что от чего, куда ведет, что нагревает, как работает. Расскажу при встрече. Ну, специалистам достаточно вот посмотреть на вот эти вот предметы для того, чтобы судить о технической наполненности нашей котельной. Дальше. Кто помнит, мы проходили небольшой такой выступ. Я забыл на нем сакцентировать внимание. Это вот выход из котельной, или можно организовать вход для охраны так, чтобы она не входила, или для рабочего, чтобы она не входила в основную часть дома. Эта дверь глушится замком, и контролирующий может попасть только в котельную. Вот так вот это все выглядит. Здесь еще у нас сбоку, перед той комнатой, есть небольшая еще одна кладовочка. Ну и теперь пойдемте, интересное место покажу. Называется бассейн. Комната с бассейном, точнее. Вот такой вот бассейн. Эта вот штучка называется противоток. Далее переход у нас в сауну. И еще имеется помещение вот рядом с лестницей. Так, чтобы вы сориентировались, мы спустились. Здесь у нас, мы это называем помещение постирочное. Постирочная под несколько стиральных машин и огромную сушилку. Вот такой вот она длины визуально. И далее здесь есть еще одно помещение. Там установлены три мощных стабилизатора переменного тока. Но вы на них не обращайте внимания. Их здесь не будет, их скоро увезут. Так, все это выглядит вот так. Как вы поняли, мы находимся под лестницей. Так, двигаемся теперь в сауну. Там комната отдыха еще будет перед ней. Помывочная зона. Обойдем вокруг бассейн. Вот так вот он у нас выглядит. Есть еще комната небольшая, где установлены фильтрующие элементы, дозаторы химии. В общем, все, что связано с чистотой воды в бассейне.
входим с вами в зону сауны. Прямо перед нами санузел, справа от него вот там сауна и помывочная. Это комната отдыха. Обычно это помещение в банях и саунах именуется так. И вот смотрите, относительно бассейна, вот это помещение с фильтрационной системой, песчаным фильтром и дозаторами для химии. Сразу такой свежий запах хлорочки здесь присутствует. Даже приятно. Ну, такой чистой свежестью, знаете, пахнет. Это у нас управление печью в сауне. Сауна получается у нас вот за этой стеной. Далее две двери. Левая санузел, как я уже называл. Правую мы не видели с вами с того ракурса. А вот она перед нами. В санузле, конечно же, есть раковина. И есть унитаз. Еще раз напоминаю, дом бывший в употреблении. Это не новый дом. В доме жили. Поэтому здесь есть некоторые огрехи, которые остались, но их по максимуму устранили. Что-то, конечно, осталось. Здесь вот с левой стороны, видите, полотенцесушитель имеется. Далее по помывочной зоне имеется душ с тропическим душем и обычным. Здесь я не могу вам передать, здесь уже присутствует аромат сауны. Все, что с ней связано, липовая. Ну, не вагонка, не скажу. Полки отделаны липой. Так, ну все, камера потеряла резко. Сейчас буду включать ночное видение. Здесь у нас остался работать один фонарь из двух. С правой стороны вот эта вот печь, про которую я вам рассказывал, которая регулируется у нас из комнаты отдыха. И вторая лампочка должна быть вот здесь, но она сейчас не горит. Ну вот смотрите, вот такая вот у нас получается сауна. Далее пойдемте на второй этаж. Там еще много чего нужно посмотреть. И будем там заканчивать видеоролик. Он уже у нас знатной длины получился. Поднимаемся на второй этаж. Сначала мы поднимемся на первый, конечно. Гостиная с камином. Кто забыл? С этой спальни мы начинали. Спальня номер 1 на первом этаже. Ну и пойдемте на второй этаж. На втором этаже у нас 4 спальни, кабинет и санузел. Ну, можно сказать, что 5 спален, но лучше, наверное, все-таки 4. И кабинет. Вот смотрите, при подъеме здесь также небольшая телевизионная зона. Так ее использовали хозяева. Спальня номер 1. За этим уступом спряталась. Балкон. Обещал вам показать вид с него вниз. Так называемый второй свет. Далее спальня номер 2. В ней, наверное, закончим. Сами поймете потом, почему спальня. Точнее, нет, следующий у нас санузел. Далее кабинет. И спальня номер 3. И справа от нее, смотрите, прямо за поворотом. Хоп. Спальня номер 4. Давайте пойдем в обратном порядке, чтобы нам не возвращаться. Для экономии общего нашего времени. Спальня номер 4. Здесь у хозяев был какой-то шкафчик смонтирован. Видимо, он как-то закрывался. Но, в общем, остался он в таком нам виде, достался с вами для осмотра.
Вот такая вот высота потолка. Здесь около, наверное, метров 4-4,5. Опять же, площади помещений, как я уже говорил, смотрите у нас на сайте в разделе «Фотографии». Ссылку для перехода я предоставлял в начале видеоролика. Далее спальня номер 3. На окнах, кстати, не помню, говорил или нет, здесь москитки. Это мы смотрим с вами сейчас в сторону, получается, въезда. Также обращаю внимание, здесь вот кроватная зона. И получается, вот, чтобы вы сориентировались, вот оттуда мы вошли. Есть вот такой вот карман. Здесь тоже, видимо, хранились какие-то вещи. Ну, в общем, сейчас это все выглядит у нас так. Далее. Пойдемте посмотрим кабинет. Его, я думаю, мы посмотрим достаточно быстро, так как он небольшой. Здесь остался стол. Все, что вы видите на фото и видео, это все остается. Я забыл вам это сказать, кроме тех стабилизаторов, которые я обозначил внизу. Далее мы с вами сейчас посмотрим санузел. Еще раз вас приветствую. Так, здесь у нас тоже душевая кабина с высоким уровнем пола и функцией ванны. В ней можно как стоять, так и лежать. Далее виднеется унитаз. Сейчас я его покажу. И раковина. Вот так вот все веселенько отделано. И вот такой вот унитаз. С микролифтом. Эта кабина практически в идеально новом состоянии. Ну, думаю, с санузлом нам тоже достаточно. Следующую спальню мы пройдем. Это спальня номер 2. Скорее всего, она будет хозяйской. Я думаю, была когда-то тоже. А вот спальня номер 1, думаю, все догадаются, чья была и предполагается. В этом варианте, продажном имею в виду, это у нас получается детская комната. Вот так вот выглядит высота. И сейчас продемонстрирую то место, где я сейчас стоял. Здесь тоже такой вот есть выступ. Так, ну теперь посмотрим спальню номер 2 и будем в ней заканчивать видеоролик. Я уже, честно говоря, заговорился за сегодняшние видеоэкскурсии. Вот она, спальня номер 2. Слева от входа. Далее получается у нас выход на балкон. Он у нас над выходом из кухонной зоны. Спальное место. И здесь имеется у нас кондиционер известной хорошей марки, называется Daikin. Дом, кстати, освещен. Так, ну и теперь давайте выйдем на балкон и здесь будем заканчивать наш видеоролик. Вот там вот остатки такой вот лавочки, знаете, из советских времен еще оставшиеся. Такой привет от Советского Союза. И далее там вниз за березами, уже за этими вот кустиками, которые по центру экрана сейчас, там уже спуск вниз к реке. Ну вот на этом, я думаю, видеоролик подошел к концу.
Я думаю, он явился хорошим дополнением к имеющимся на сайте нашего агентства фотографиям. Наш сайт в интернете www.an-колесница.ру. Ссылку для перехода на него вы сейчас видите в правом верхнем углу своего экрана. Ищите нас во всех соцсетях по хэштегу или поисковой фразе «Колесница». Подписывайтесь на наш канал. Ссылка сейчас слева в кружочке. Всего вам доброго и до свидания.